for having me in this special place. I'm for 2 days only taking pictures, I think, of the deep snow, because where I come from, there's no snow. Большое спасибо за то, что пригласили сюда. И в течение двух дней я просто делаю фотографии снега, потому что там, откуда я родом, снега нет. But where I do come from, you know that the history is there's a lot of tension, let's say, in the environment, and this tension creates a lot of startup and innovation in Israel, specifically in cybersecurity. And in this context, I would like to speak on the most high impact type of attacks, the advanced attacks. Но оттуда, откуда я родом, из Израиля, там очень напряженная атмосфера, как вы понимаете, и эта атмосфера создает большое количество стартапов, в том числе в кибербезопасности. И сегодня я поговорю об угрозах, наиболее существенных, нацеленных угрозах, которыми занимается Illusive. So just to give a little bit of background, who Illusive Networks is. So we are a startup from Israel, founded in 2014, already more than 100 employees. Most of these employees are R&D guys with a lot of practical experience from their military as state-level attackers, and they bring this experience to the defense side, and you will see how throughout the presentation everything that we do and take takes into consideration the attacker perspective, because this is our philosophy as the most efficient way to tackle the most advanced attacks. И пару слов о Illusive Networks, компании из Израиля, стартап, более 100 человек на сегодняшний день работает, и большинство из них — это разработчики, исследователи, опыт которых и предыдущие места работы — это армия, и в том числе разведка, где они занимались борьбой с наиболее, или не борьбой, а выполнением различных атак на уровне государства. И, соответственно, то, как они это делали, им позволяет теперь в этой компании понимать то, как нужно от этих атак защищать. So if we look at it from the eyes of the attackers, we have two type of threats. The first one you can categorize as low to medium level of attackers, which typically are stopped completely out of the networks by the perimeter defenses. И если категоризировать атаки, то можем их поделить на две большие категории. Первый тип атак — это оппортунистические, которые выполняются средними или низко квалифицированными злоумышленниками, и эти атаки можно полностью заблокировать, полностью остановить традиционными средствами защиты. So we will not discuss these types. We're going to go directly and speak about the high-level attackers. Different names are used: advanced attacks, APT, targeted attacks. They all try to describe a situation where these group of people have enough time, resources, money, and will to penetrate the defenses of the perimeter. And even worse, the situation now, as we know, that the perimeter is not well defined anymore. So the big question is, what do we have as organizations to throw at these type of attackers as a post-penetration security strategy? Sorry. И мы не будем говорить о первом типе атак, оппортунистические атаки. Мы будем разговаривать сегодня о втором типе. Это нацеленные атаки, которые выполняются наиболее высококвалифицированными злоумышленниками. И, соответственно, у этих злоумышленников, у которых много имен, и атаки, которые они ведут, тоже много названий, APT, нацеленные атаки, расширенные, продвинутые и так далее. И идея заключается в том, что они обладают достаточными ресурсами, навыками, знаниями, умениями, чтобы все равно проникнуть внутрь. И они оказываются внутрь. И какие у нас, как у заказчиков, как у защитников, есть средства, технологии и тактики, чтобы защищаться вот от таких вот расширенных злоумышленников. So let's describe what happens once the attacker is inside. This is the point of entry, and the idea to understand at this point in time is that the job of the attacker only starts at this point. So if it's an advanced attack, he's looking for the crown jewels. Banks, typically SWIFT systems, mainframe systems,
mail servers, Active Directory, all of them are highly lucrative, highly return of investment for the attacker's perspective. И когда, давайте посмотрим на анатомию этой атаки нацеленной, что происходит, когда злоумышленник наконец проникает внутрь организации. На самом деле атака для него тогда только начинается, и типично, если это нацеленная атака, цель злоумышленника – получить доступ к так называемым crown jewels, то есть наиболее ценным системам внутри организации для банковской отрасли. Это может быть SWIFT, это могут быть мейнфреймы и так далее. И, соответственно, его задача из точки проникновения достичь вот этих ценных систем. And the problem from the attacker perspective is that the crown jewel is not directly connected into the internet, and the entry point is very far away from them. So for me as an attacker, how do I get there? Where to go? How do I get the privilege to move? And how do I actually move? This process is called the local reconnaissance and lateral movement phase, where every workstation, every server in the way to the crown jewel gives me, the attacker, the answers where to move and how. И проблема для злоумышленника в его достижении этих ценных активов состоит в том, что они не подключены напрямую к интернету, к сети интернет. Они недоступны извне, и, соответственно, вопросы, которые злоумышленник задает себе, как мне продвинуться к этим активам, как мне получить необходимые права, привилегии, чтобы, соответственно, получить к ним доступ и дойти до них. So the machines themselves, the operators. Забыл важную фразу, то, что вот эта деятельность называется внутренняя разведка и латеральное или внутреннее движение. So the operating systems hold vital information to fuel and facilitate lateral movement for the attacker. Some very familiar examples: browsing history. We as employees enter CRM websites. This is cached by the operating system, and then someone who is landing on that machine can reopen and that connection, and it will be 100% look like legit activity. Another example is help desk guy connecting to us with RDP, fixing some problem we have, and then clicking X instead of doing sign off. What happens is his powerful credentials are left in the local memory of that machine. And if someone lands on my machine again, he can use Mimikatz, Windows Credentials Editor, other tools, it doesn't matter, and use that powerful credential to do exactly what a help desk guy does, move around the network. It looks exactly like a legit behavior. Если мы вернемся к этому латеральному движению, как злоумышленнику это осуществить? Ну, операционные системы, которые используются в компании, предоставляют нам обширные возможности это делать. Например, если сотрудник подключается к внутренней CRM-системе через браузер, в браузерной истории остается и адрес сайта, и, возможно, учетная информация. И злоумышленник, если воспользуется этими данными, сможет открыть точно такое же подключение к этой же CRM-системе с теми же правами, и это будет выглядеть как действительно легитимное подключение обычного сотрудника. Еще один пример – это RDP. И, например, если представитель хелпдеска подключается к определенной машине сотрудника и выполняет определенные там действия, затем он выбирает не вылогиниться, а выбирает просто закрыть, нажать на крестик, учетные данные остаются в памяти, и злоумышленник затем может использовать традиционные инструменты Mimikatz, Windows Credentials Editor, чтобы эти учетные данные, хэши, пароли извлечь и использовать еще раз, делая по сути то же самое, что делает представитель хелпдеска, то есть двигаться по внутренней сети, выполняя определенные действия. Опять-таки, его действия неотличимы от действий обычного представителя хелпдеска. So we can summarize and say that every machine is helping the attacker to reveal the next step. And once he moves to the next machine, he looks for new pathways
who then lead to new machines and then to new pathways, very, very persistently over a course of weeks or months, under the radar, is able to reach the most critical systems of your organization completely undetected. So the biggest problem is knowing that someone is moving around using these very discrete methodologies. И таким образом каждая машина, каждый компьютер в сети позволяет злоумышленнику совершить следующий шаг, предоставляет новые возможности, и таким образом злоумышленник может проводить в вашей сети недели или даже месяцы незаметно, постоянно, настойчиво двигаясь вперед. Его никто не детектирует, тем не менее он продвигается к своей цели, используя вот эти вот техники. And the idea is that in the end, every organization has what we call the lateral movement attack surface. It's an attack surface specifically for moving laterally that is completely hidden, unmonitored, and unmanaged today by organizations. And it's by far the most prevalent way for advanced attackers to move around the network. So much more than using exploits of operating systems, it's not about the malware. It's about the people who are driving the decisions of lateral movement. И, соответственно, благодаря вот этим вот возможностям, Иллюзиев постулирует то, что у каждой организации существует то, что называется внутренняя поверхность атаки или латеральная поверхность атаки, которая абсолютно незаметно открытым невооруженным взглядом, так скажем, и она используется гораздо более чаще злоумышленниками, чем другие методы. Например, эта возможность, эти функции, они гораздо более предпочтительны, чем эксплойты, чем какие-то вредоносы. И этот метод используется, точнее, злоумышленник принимает решения и... Can you repeat the second part of the making decision? Yeah, so it's not about the malware. It's about the human decisions and not exploiting operating systems, but actually traces of the business. Да, идея здесь заключается в том, что это не вредонос какой-то, не файл, который распространяется по сети, а это человек, живой человек, который принимает решения в рамках вот этого процесса латерального движения по внутренней сети. So if we can only eliminate this attack surface somehow, then wherever the penetration happens, the attacker is stuck on that random machine and can never get to the critical assets. And this is what we want to do with Illusive, to solve the lateral movement problem. И если мы сможем каким-либо образом устранить вот эту внутреннюю поверхность атаки, это означает, что злоумышленник в том месте, где он изначально проник, он застревает там. То есть он не может двигаться дальше, и он оказывается заблокирован на этой машине изначально, куда он проник. And we do so by a comprehensive end-to-end anti-lateral movement platform. It's comprised by three components. The preempt, the attack surface manager, eliminates the attack surface that is created every day by us employees. The second component is the deception management system. This replaces the attack surface, the real one that we deleted in the previous phase, with a deceptive attack surface in order to provide detection capabilities. And the third component on the right-hand side is the response. So if someone is trying to move, we want to collect forensics in real time in order to enable proper incident response. I hope you can catch all that. И, соответственно, что предлагает Illusive Network, чтобы справиться с этой проблемой, чтобы снизить поверхность атаки? Три компонента в решении Illusive Networks. Первый компонент называется Attack Surface Manager, то есть управление поверхностью атаки. Этот компонент позволяет удалить все вот эти возможности для латерального движения из среды заказчика, все те вещи, артефакты, которые мы, как сотрудники компании, оставляем внутри среды. Таким образом, просто не дать возможность злоумышленнику, который находится у нас в сети, двигаться по ней. Это предотвращение
внутреннего движения. Следующий компонент называется Deception Management System, то есть система управления обманной средой. Злоумышленник все равно у нас есть в среде, да, он где-то находится, и мы хотим его детектировать. Хоть он не может двигаться, он все равно у нас остается, мы хотим его выявить. Для этого мы используем обманные сущности на реальных системах, чтобы заставить его выдать себя. И третий компонент – это реагирование и форензика. Когда мы выявили его наличие, мы хотим как можно больше узнать о нем, зачем он пришел, что он делает, и, соответственно, остановить его, заблокировать этот инцидент. So, how does it look like? This is the attack surface of the network. The first thing that we do is show it to you for the first time. How your network looks like from the eyes of the attacker. So forget about switches, routers, VLANs, segregation, micro-segregation. This is not how attackers look at your network. They look at it from the point of view of connections that are saved by the operating system in the registry, in the local disk, in the memory, in the Windows vault. All of those traces of our activities, user credentials and connections to systems that they can reopen and move laterally. So the first thing that we do is for the first time show you the attacker view of your network. Так как же мы это делаем? Это ваша внутренняя поверхность атаки вашей организации. И первое, что Illusive Networks делает, это показывает вам вашу внутреннюю поверхность атаки, то есть те артефакты, те учетные записи, которыми может пользоваться злоумышленник, чтобы двигаться по вашей сети. Забудьте о свитчах, маршрутизаторах и картах сети. Это не то, как злоумышленник видит вашу сеть. Злоумышленник видит вашу сеть как скопление учетных записей и ссылок на различные ресурсы, и именно с помощью них он движется, и, соответственно, это то, что вам показывает иллюзию. And we don't stop there. We also tell you from the attacker view on which pathways to the crown jewels you should focus. Which pathways actually contain the highest risk. And once we identify those who carry the most risk, think about these machines as hubs, that if you disconnect this hub, you are eliminating the possibility of maybe 100 machines behind that hub to connect to that crown jewel. So we will identify these hubs and then delete, and if an attacker is there, we delete the possibility for him to move. So it's actually preventing him from moving inside the network. We are, you know, kind of starving him from the lateral movement information that he needs. Because we don't have time. Но просто на том, чтобы показать, Illusive не останавливается. Он не только показывает, но он вам также выделяет критичные системы на этой карте и те возможные траектории, которые злоумышленник может проложить на карте сети к вашим критичным активам. Плюс на основе анализа Illusive позволяет вам продемонстрировать те связи, хопы между парами систем, удаление которых, исключение которых разрушит больше всего вот эти возможности злоумышленника. Например, представьте, что если злоумышленник вот находится на краю сети, и мы удалим одну или две связи, то сотни систем за этими связями уже станут для него недоступны. То есть это большое удаление, допустим, возможности одного хопа нанесет для злоумышленника существенный урон, потому что 100 систем дальше уже станут ему недоступны. And in the second phase, so now the attacker over there cannot move anymore, but we still want to know if someone is inside trying to move. So in order to add the detection capabilities, we need to replace the path that we removed with a deceptive path that will instead redirect the attacker inside the elusive system. После того, как мы вычистили или удалили вот эти вот потенциальные возможности для движения злоумышленника, злоумышленник все равно остается в нашей организации.
И чтобы справиться с ним, мы заменяем вот эти вот реальные возможности движения на обманные, на ненастоящие возможности для того, чтобы злоумышленник ими воспользовался и выдал себя. So this is your attack surface after we deleted the most important pathways, and then we turn this into this. So we spread deceptions on all the network to create deceptive pathways to lead him to the elusive system. Итак, это ваша поверхность атаки после того, как мы ее почистили, после того, как мы удалили все сущности, которые не должны в ней находиться и которые дают возможность злоумышленнику двигаться. Почищенная поверхность атаки, иллюзив, ее превращает в такой вид. То есть все, что оранжевое, это фейковые, ненастоящие сущности, которые покрывают всю вашу сеть и создают иллюзию злоумышленника, соответственно, полной сети. Yeah, so this is done automatically by analyzing what is the relevant data that we should plant per the OU and the history. So each employee will receive tailored and different deceptions. И это все происходит автоматически на основе анализа, во-первых, того, в каком organization unit находится машина, и на основе индивидуальной истории той машины, куда мы распространяем вот эту иллюзию, на основе истории пользователя. Поэтому каждый человек, каждая учетная запись, каждый компьютер в среде получает свой уникальный профиль, обманный. И все это происходит, как я сказал, автоматически. And the last component, once he does touch one of our deceptions, he's been redirected to our system where a high interaction honeypot system is there to study what he's trying to do for proper threat intelligence. And also we can tell you how far away he is from the crown jewels. So how much time you have to respond. И после того, как он попадается на нашу приманку, после того, как он переходит по вот этим ссылкам, учетным записям, хостам, он попадает в высокоинтерактивный ханипот, где иллюзив, и вы изучаете его поведение, полностью снимаете форензику, и также иллюзив вам показывает аналитику по местоположению злоумышленника в вашей сети, то есть как далеко он находится от критичных активов и от критичных учетных записей с высокими правами. Закончим и тогда ответим, наверное. Was the question? Yeah. Is it possible to do to counter attack the hacker? To counter wherever he is, you mean? No, it's. I don't think there's any solution for in the industry for this because the problem is attribution. You don't know who he is and where he is because he's using multi-layer to disguise where he actually is. The only thing you can do is fight against him economically. It means putting a cost for him, for the attacker, to be detected. You expose his tools that he invested a lot of time to develop, and you eliminate his front hold within the network. So he needs now to do all the activities again to go back deep inside your network. That's the only thing, as far as we know, in the industry is possible. I'm sorry? Computer attack are illegal. Computer attack? Are illegal. Illegal. Not legal. Not legal. They are illegal, yeah. Yes. Also, I mean, I can't imagine banks who are actually implementing these kinds of methods, but, you know, I'm not, that's not my role to answer. Yeah, that's true. Yeah. Let me translate your answer. Sure. Вопрос был, можем ли мы контратаковать этого злоумышленника? Ответ был в том, что в индустрии на данный момент неизвестно решение, которое автоматически позволяет это делать. Но даже если бы это было возможно, проблема в том, что невозможно автоматически сделать корректную атрибуцию, потому что, безусловно, вряд ли злоумышленник придет со своего реального компьютера или IP-адреса. Скорее всего, там несколько слоев прокси и так далее. Единственное, что UDI предлагает делать, это сделать для злоумышленника
невозможным просто продолжение своей деятельности в вашей сети экономически или иными средствами. Например, он затратил, злоумышленник затратил много усилий на то, чтобы разработать какой-то инструмент хакерский, а вы этот инструмент с помощью форензики выявляете, показываете и блокируете, или полностью вычищаете те точки внутри сети вашей, где злоумышленник находится, поэтому ему придется делать все сначала, эксплуатация и так далее. So to summarize, two main criteria define how serious the threat is that we're dealing. One, is this threat has the capability to spread inside my network? Second criterion is it human driven or is it automated? If it's human driven, it's much more sophisticated. Elusive actually addresses both. We eliminate the possibility of the threat to propagate inside your network. Whether it's human driven or automated, it doesn't matter. We eliminate the connections, the pathways that the business every day creates, and then replace it with a deceptive attack surface in order to disable the ability of the human-driven spreading threat to make proper decisions. И, соответственно, два критерия тех атак, с которыми мы встречаемся, с которыми занимаются Elusive, это насколько они могут распространяться по внутренней сети. What was the second capability? Whether it's human-driven or not. The spreading and human-driven. Соответственно, первая характеристика. Могут ли они распространяться по сети, распространяются ли они по ней? И вторая характеристика. Являются ли они автоматическими, автоматизированными? Или за ними стоит какой-то живой человек, какая-то человеческая сущность? Во втором случае, безусловно, эти атаки, они гораздо более интеллектуальные, гораздо более сложные. Но Elusive может справляться с обоими типами атак. То есть, во-первых, он удаляет саму возможность распространения по вашей сети, будь то автоматическая, будь то атака с живым человеком на той стороне. И, соответственно, второй шаг — это создание вот этой иллюзорной реальности, фейковой реальности с целью выявить этого злоумышленника, который находится в вашей сети, или тот инструмент автоматизированный, который находится у вас в сети. And I also invite you to test us. So, best way to test whether we are effective in the industry is a red team. Elusive fought against close to 100 red teams in the past 4 years. We've never lost a red team, ever. So we've already always detected. Some were not so good, to be honest, but some was nonetheless driven by the NSA. So an agency in America, one of the offices there invited the NSA to test the system. And I'm very proud to say that we detected them. So they were not able to reach their crown jewel without Elusive being detectful. Maindient is another example that failed miserably. Microsoft, I think they know how to exploit the operating system that they develop themselves. They still failed for the first time ever. The blue team of Microsoft internally won the red team of Microsoft because of Elusive. Cisco, from networking perspective, also failed. So I welcome you to join and verify by yourselves that it actually works on your networks. И, как говорится, доверяй, но проверяй. И лучший способ, и то, что Elusive, то, что UDI предлагает, протестировать данное решение в вашей сети. Самый лучший способ протестировать — это сделать Red Team, наиболее такой продвинутый способ. И Elusive гордится тем, что уже порядка более сотни Red Team'ов пытались по всему миру, наиболее продвинутых и не очень продвинутых. Ни один из них не справился с Elusive. Например, 4 кейса здесь — это одно из агентств США развернуло Elusive, пригласило специалистов АНБ. Они не смогли обойти Elusive. Maindient — это консалтинговое подразделение FireEye. Они тоже в одном из своих заказчиков не смогли обойти Elusive. Microsoft, который, наверное, лучше всех знает, как справляться, как эксплуатировать свои операционные системы,
Первый раз в этом случае их Blue Team, Microsoft, победила их Red Team благодаря Illusio. И четвертый — это Cisco, четвертый пример, где на сетевом уровне, соответственно, специалисты Cisco, Red Team'ов, также не смогли преодолеть Illusio. And while you test us for the efficacy of stopping the lateral movements, we will also give you a lot of value by just presenting your attack surface. So how does the risk look like in your network? Where are your domain admins cached? Where are the open RDP connections, the local admins that we can disable for you? All of that can be, in a few hours, represented to you for the first time, and we also provide the solution to deal with it. И одно из дополнительных полезных свойств проведения пилота — это то, что Illusio вам покажет впервые вашу реальную поверхность атаки, открытые RDP, сессии, локальные админы в кэше и так далее. За несколько часов это позволит вам увидеть и проанализировать вашу существующую поверхность атаки, оценить ваш уровень риска в рамках, соответственно, бесплатного пилота. Спасибо большое. Спасибо. Thank you.